Никогда не открывайте, если вам показалось, что стучат в входную дверь. Это очень опасно для вас, для вашей семьи. Если вы услышали стук в дверь реалистично настолько, что вам захотелось аж пойти проверить или открыть, тем более нараспашку, да, что делать не нужно. Если вы проверите, я вас уверяю, за дверью никого не будет. Вы там никого не увидите. Но кто-то там да есть. Поэтому, если вы откроете дверь, вы впустите в свой дом, в свой обитель кого-то, кто изменит вашу жизнь полностью на 180 градусов, причем в очень плохую сторону. То есть, представьте себе, вы знаете так, нежданно на голову, болезни, нищета, беды, еще что-то. Вам оно не нужно. Ваш дом – это ваша крепость, ваша защита, вы должны оберегать этот очаг, понимаете? И его открывать нельзя. Эту дверь открывать просто так нельзя, если вы услышали просто стук. И поэтому подумали, что может кто-то постучал, может сосед, может соседка, может подружка или муж вдруг пришел раньше. Нет, такого вы сначала проверьте. Если там пусто, открывать не нужно. Но задумайтесь, кто это мог быть.